каким бы вы хотели воспитать своего сына? Ну знаете, я хотел бы все-таки, опять же, я повторюсь, у меня работа такая футбол, я хотел бы, чтобы он добился чего-то большего, чем я в этой жизни, mm -hmm. и я ну я буду стараться это сделать для ребенка и чтобы он как бы свою какую-то карьеру построил. Но если он карьеру от... в футболе? Да, но если он от этого откажется, то я буду не против, потому что чем ребенок захочет заниматься, mm -hmm. или что ему будет интересно, тем он и будет заниматься. Я не буду подавлять это. Ну, вы можете ему предложить и то занятие, которое вам знакомо и понятно, но, наверное, здесь как раз вот включается такое понимание потребностей ребенка, потому что... Естественное желание большинства родителей видеть своих детей успешными, да, реализованными, да. но при этом очень важно еще учитывать потребности самого ребенка, да, потому Конечно. что иногда в спортивной семье ребенок может быть очень творческим, да. например, одаренный музыкально. Да. Вы планируете еще детей? Да. Да? У меня мечта мальчик и девочка. Мальчик и девочка, да? да? Хочется все-таки познать и мальчика, и девочку, у -у -у. как это в этой жизни. А вы сами в семье, у вас есть сестра, братья? У меня и... брат родной. Брат родной. Да. Младший, старший? Младший младший брат, то есть как быть в семье, где есть братья сестры, вы знаете? Да, да, конечно. Да? Как вы думаете, это важный опыт в жизни человека, когда он растет в семье, где есть еще братья сестры? Это называется сиблинги. Братья, ну, сестры. конечно, у меня я был чуть младшего возраста, когда тоже. Брат мой родился только, и я уже как-то пытался его по-своему воспитывать. это, конечно, всегда опыт дает какой-то свой определенный, и это считаю полезно в жизни знать. Так же самое и хотелось бы, чтобы девочка была, чтобы понять, как это, как, как воспитывать ее, какие чувства от мальчика, от девочки, чем это, они вообще. Да, да. Отличается, да. Здесь очень важно для себя понимать, зачем я вообще, почему я хочу этого ребенка. Если повторить улучшенную версию mm -hmm. себя, либо дать возможность новому человеку себя реализовать. Не, ну такой у меня цели не было, что вот хочу именно мальчика, чтобы он лучше mm -hmm. меня. Ну, я же опять же говорю, что чего он захочет в жизни, я буду... Пытаться делать ему это стараться чтобы он, чем он не захотел бы заниматься и для того чтобы вам это было легче понимать чем он хочет заниматься вот сейчас как раз в таком раннем детстве в дошкольном возрасте вы имеете такую прекрасную возможность наблюдать что вашему сыну нравится у вас есть какие-то так планы да какая возможно самая хорошая разница в возрасте у детей в семье? Ну, для меня, чем меньше, тем лучше. Чем меньше, Все тем таки, лучше. Да. Но опять же, я считаю, что у всех могут быть возможности в разном возрасте, по-разному могут быть возможности как бы для воспитания ребенка. И лучше пусть это будет в рассвете сил сейчас, к mm -hmm. примеру, чем позже. То есть это больше ну, для родителей, а, да? Опять же, так. как Бог даст это, мы У -у -у. от этого ж, мы не знаем, когда ребенок сегодня, завтра или послезавтра родится. У всех с этим по-разному. Поэтому как, да. как, как оно будет, так и будет. Да, просто сегодня, на сегодняшний день, очень много говорят о таком осознанном планировании семьи. Ну, это, наверное, правильно, потому что э, тогда есть возможность -то подготовиться mm -hmm. к э, рождению нового, появлению нового yeah. члена семьи. Здесь тоже есть очень интересные э, такие, знаете, исследования, которые показывают, что э, разница у, вот, у сиблингов, у детей э, ну, оптимальная, это 3-4 года. Да? она там по, по разным причинам, но с точки зрения воспитания детей это не очень просто, потому что угу. есть такие возрастные кризисы, абсолютно здоровое развитие человека проходит через кризис, и они как раз каждые 3-4 года. Угу. Поэтому те родители, которые планируют второго ребенка, они должны быть просто готовы к тому, что у них старший будет находиться там, например, в кризисе трех лет, и младший там год до uh -huh. года ну и так далее вот это все очень интересно кризис это такое время становления человека это выход на новый уровень и вот про капризы мы с вами говорили да двух-трех лет это тоже выход на новый уровень как я умею своего добиваться Поэтому при планировании стоит учитывать, конечно же, если есть такая возможность. Ну и про пол ребенка, да, действительно, как, как говорится, мы не на все можем повлиять. Да. Девочка ⁇ это здорово, да, это, наверное, какой-то новый, другой опыт воспитание мальчик и девочка это такая классическая да. ситуация вот но при этом стереотипное представление что мальчики ближе к папам а девочки ближе к мамам ну вот это скажем мя мягко говоря это не так я так тоже uh -huh. думаю что это не так да потому что есть в развитии человека период когда он Будь то мальчик, будь то девочка, он ближе к матери в силу, даже физиологически, да. Ребенок был у мамы внутри, внутриутробно 9 месяцев, он ее знает лучше, чем папу, чей он только голос слышал. Потом кормление, грудное вскармливание, это тоже очень сильная эмоциональная связь. И в силу даже таких физических mm -hmm. особенностей, конечно, дети ближе. Еще важно тоже учитывать, если мы говорим про... Появление новых членов семьи, очень важно не допустить такие, знаете, стереотипные ошибки, угу. когда старшего уже ребенка, который уже, ну, как бы старшим предполагается быть в семье, спрашивают, а хочешь ли ты братика или сестричку? Угу. Ну, там Об, один-два да. раза, да, спросить можно, но настаивать на этом не стоит, потому что иногда ребенок чувствует себя обманутым, он, он же может сказать нет. Ну, да. А может сказать да хочу, а родители пока еще не нет, планируют. Нет, а потом еще три мальчика будет. Да, да. Или там кого ты хочешь, там братика или сестричку. Ну, если это такие эпизодические разговоры, то это как бы нормально. Да, да, ну да. я считаю, это уже родители между собой должны разговаривать, mm -hmm. а не с ребенком такие типа. mm -hmm. uh, да, ну, темы. Это как шутки шутками. Да, но... да действительно, это просто как э, такое ребенку э, показывается, что такая возможность существует, mm -hmm. просто чтобы он о ней знал.